Дело в том, что это был немножко другой Майдан. И на сегодняшний день я считаю, что Майдан свое отстоял в Киеве. Мы боролись с кем? Мы боролись с нашей властью, с нашим БУ. Вот. А сейчас, чего он находится здесь? И сейчас Майдан, вот я согласна с тем, что я даже готова сама пойти всем Майданом, всей Украиной туда на восток. Как бы оградить наших военных, оградить наши границы, территории а смысл чего он сейчас выражает. И дело в том, что там сейчас, я так считаю, находятся не те, возможно, которые были реально на Майдане. То есть те, которые отстаивали, они, скорее всего, уже давно на Востоке. Помогайте, защищайте с оружием там. А здесь с оружием стоять на Крещатике, чтобы вдруг в какой-то момент нож в спину. Я считаю, что надо договориться и уходить. Я считаю, что полностью согласен сейчас с представителями нашей власти, за которых я голосовал, и за президента, и за мэра Кличка. То есть вот та позиция, которую в данный момент занимает мой мэр Кличко, я полностью могу под ней подписаться. Поэтому у меня нет расхождений. А мое мнение как гражданина, ну, я считаю, что революция прошла, и все-таки мы должны идти к тому, чтобы наш Киев, наша столица европейского государства должна быть столицей европейского государства. Я считаю, что нужно освободить, что историческая красота вся пропала, это мрак. Ну, просто не всем приятно, и все просто уже устали от этих палаток и разделений. И просто убрать, расчистить, навести порядок чтобы было все красиво, как и раньше, еще лучше. Невозможно не ни прийти, ничего, ни парка, ничего там нету. Это разнесли все. Это все нужно закрывать, всех разгонять, кто кому куда. Это не Майдан, это как бы беспредел какой-то. Палатки, вот это все разбирать. Кевин свою революционную миссию, цей Майдан выканул, Можливо, Просто неможливо було по-іншому. І тому всі розуміють це, і кияни тим більше, котрі пережили оце все цей період і допомагали, і були там. І ми навіть приходили туди на молитви. Ми молилися за людей, ті, що далеко приїхали з Луганська. Ми молилися за цих чоловіків, що вони покинули свої сім'ї, вони зробили свою частину. А потім воно перетворилось на щось, якесь щось, розуміти, форми, які. Неприємливі для нашого для нашого суспільства взагалі, і тим більше для Києва, який хоче ну радувати людей, от і ми просто якось боліваємо дуже за те, щоб якось воно повернулося на благо всі, нашому місту. От і щоб повернувся той хрещатик. Оці люди, що там зібралися, вони зовсім не не відповідають. Ну, вообще не відповідають нашим, не то что мріям, а вообще нашему суспільству. Ну, просто ми видим, что там сборы якесь то что-то такое какие-то слова там погані звучат. Взагалі хочется швидко пробігти и даже не дивитися в ту сторону, потому что що что-то там відбувається, что-то такое щось что-то такое неприятное. Немножко у меня такое ощущение, что да, ребята молодцы. А в свое время, конечно, было важно там просто стоять, стоять там просто показаться. Сейчас, когда я прохожу, прохожу уже такое ощущение, что, может быть, они уже безделники чуть-чуть. Извините, просто такое. Ну, были молодцы. Сейчас уже ощущение, что они просто безделничают. Ам... нет, просто они там вдруг валяют, тихают, читают вежливо все там просто никаких пьяных там нет там едут до сих пор там все трезвые ведут себя, достойно ведут себя. Ну когда война идет там просто на востоке, не знаю, я как-то у меня у меня очень сильная позиция нету, просто я понимаю, что они чем-то стараются там достичь. Они наверняка думают, что мы должны здесь просто стоять, стоять, пока политики там просто... Ну, чтобы показать, что никогда не демся, да, что мы будем следить за политиками, да. Это все понятно. Но все-таки, я не знаю, ощущение немножко такое же стало, что бездельники. Мои родители после Великой Отечественной войны вернулись в Киев, отстраивали его. Своими руками укладывали эту брусчатку. Всегда... Было такое, люди Киев прекращают. Так, ну а Зара... это нет слов. На данный момент мы понимаем, что то, что сейчас есть на Майдане, оно, конечно, отличается от того, что было несколько месяцев назад. Это неплохо и нехорошо, это просто нормально. Это нормальные процессы изменения, которые идут в обществе. А дальше подойдем к вопросу, а удобно ли или неудобно, что вот у нас на крещатике стоят палатки. Мое мнение таково, что если инфраструктура города позволяет сделать в центре города вообще парковую зону, как это сделано в большинстве европейских городах, то есть мое мнение, если это позволяет инфраструктура сделать там парк, и это будет хорошо, и это даст возможность как бы людям помнить о том, а что здесь было, Почему мы тут все собирались? Что мы вообще пытались сделать? Мы будем понимать, что люди, которые там собрались, как бы то, что вот они сейчас там на Майдане, это не решение проблемы. Решение проблемы это существование каких-то комитетов, глав комитетов, которые могут собрать население, да, и сказать вот. Ребята, у нас сейчас что-то не устраивает, давайте соберемся на ВИЧе. ВИЧе собирается на Майдане, это окей. Но если ВИЧ как бы живет ну Вича не может жить на Майдане постоянно. А в адекватных людей как бы э, там, если защищать родину, окей, у нас сейчас есть Донбасс, Луганск. Если что-то делать для Киева, окей, давайте собираться что-то делать для Киева. А если просто как бы ну существовать в центре города, должна быть цель. Я не могу сказать, но я считаю, что уже надо все это прекращать и приступать к нормальной жизни. Работать, восстанавливать все, все. Все, достаточно. Повоевали, хватит. Я считаю, что они не нужны. Да, в данной ситуации уже не нужны. Понимаете, надо какой-то порядочек, чтобы отдыхали люди, радовались столицей. Уже пора сделать порядок. Ну, я считаю, что Майдан нужен для того, чтобы депутаты не чувствовали свои как бы, всецелые все власти. Для того, щоб вони чувствовали якусь силу народу а і знали, що в будь-який момент хтось може прийти і наказати. Я працюю на головопоштампі, то мені здається, що це вже залишився один мусор, а не майдан. Ну я, наприклад, противник того, щоб залишався він. І як думаю, що більшість киян, тому що це тільки мусор. Ніякого толку з нього немає. Ці туалети стоять поряд з піщівими кафе. Це неприємно. Йдеш з роботи прямо по цій воді, переходиш. От. І людей там таких, за що вони стоять? Непонятна їхня ідея. По-моєму, всі, хто хочуть повоювати, вже повинні бути на сході. От. А якщо не хочуть вони воювати, то хай їдуть по своїх домівках і працюють. Я не вважаю, що борьба іменно з палатками треба. Да будьте вы властью, которая должна решить наши мирные вопросы. Мы жили в мире. А вот так я не понимаю. Я на стороне тех, которые там были. Но сейчас я думаю, что надо уже навести порядок там, оставить те места памятные, которые, где пострадало много людей. Возможно, сделать там памятные какие-то знаки а убрать уже давно пора. На мое а, субъективное мнение. Это скорее остаточное явление того Майдана. Люди, наверное, еще а, не привыкли к переменам, поэтому вот Майдан, наверное, какое-то такое проявление, что ли, стабильности и ну, символизм какой-то определенный, тех перемен, которые сейчас происходят. Это скорее проблема, чем решение тех проблем, которые сейчас существуют. Дело в том, что я на Майдане была все, все время. Вот. Все три месяца, то и четыре, помогала, чем могла людям, которые там были. И Майдан это совершенно другой. Тот Майдан, который был, как говорится, наше все, наша гордость, сейчас это, ну, на мой взгляд, это, наоборот, наш позор. Дело в том, что его превратили в бесплатное общежитие, скажем не для самых духовных людей, потому что люди, которые стояли за правду, которые за гидность стояли, это были совершенно другие люди. И они все или воюют на Востоке, или де занимаются делом где-то у себя уже, откуда они приехали и где, где работали. А это же просто, как это вам сказать, понимаете, ну чтобы не очень грубо, вот лбы, которые просят милостыни у бабушек. То есть я сама пенсионерка, и я тем людям, ну и тем, и, как говорится, и за свое же стояла, помогала, чем могла. Но сейчас это просто позор, что лбы непонятно, ну скажем, какого вида, Виставляють ці коробки і просять На що? Зараз треба по-перше, майдан як явище, воно, це явище нікуди не дінеться. Вот. І Майдан, я так думаю, повинен бути кожного у нас у серці, це його совість. От. Якщо потрібно буде сказати слово людям, совісним людям по поводу беззаконня і всього прочого, вони обов'язково скажуть. Якщо ці люди, які зараз знаходяться на Майдані, то їм краще звітіля піти самим з площі, це площа головна площа нашого, нашого государства, нашої держави, нашої України. Что уже нет никакого смысла там находиться. И как бы, ну, то есть, мое личное впечатление, что там люди просто живут, которым негде жить, которые ну не имеют там, может быть, возможности себя пропитать как-то. То есть, поэтому они там находятся. Вот, то есть, какое-то издивение, ну, на мой взгляд. Поэтому, ну, я думаю, что стоит принять какие-то меры и просто это все убрать и начать наконец-то ремонтировать. ну Думаю, что это нужна какая-то мудрость, то есть насилие не должно быть, какие-то переговоры, то есть, возможно, ну, я не знаю, сколько там действует дар убеждения в данном случае, но все-таки попробовать какие-то мирные методы, чтобы люди просто поняли. Возможно, у них есть какие-то потребности, и, ну, вот спросить, что вам нужно, может, какое-то общежитие, я не знаю, то есть, какие там люди живут. То есть, пойти с ними на какой-то диалог конструктивный и прийти к какому-то выводу. Я думаю, что, в принципе, любого человека можно, если объяснить ему, что... Ну что есть какая-то другая возможность, и жить там, питаться и так далее, то в принципе можно решить вопрос. Майдан должен, ну как символ он должен остаться, но вот то, что нужно перенести с центра Киева в какое-то другое место, но при этом нужно как сохранить, чтобы, ну как не разгонять, потому что это все-таки Майдан, посредством Майдана мы только смогли избавиться от этой власти, которая нас грабила. А вот город, конечно, центр города, даже все-таки столица как бы Украины, его нужно привести в порядок эстетический. Вот вот такое мое мнение. Я считаю, что частично нужно, конечно, разобла... разобрать э, палатки, убрать территорию, чтобы не было грязно, чтобы можно было гулять с детьми. Э, э, и, но все-таки нужно оставить какую-то память и что не зря народ старался и что-то делал. Поэтому частично нужно оставить Майдан, чтобы люди в любой момент могли сойтись и обратно бороться, за что они и боролись, и не оставлять территорию, на которой это все происходило. Для начала пойти у них узнать вообще, какая их цель пребывания в том месте, как бы от этого уже исходить. Ну, допустим, я думаю, то, что их нужно как бы помочь им найти работу, наверное, где-то и отправить домой их. Потому что ну, смысла их перебывания там никакого нету. Или помочь там ребятам где-то там в Донецке тоже пострелять. Может, они там же какую-то идею отстаивать наверное. Я считаю, что Майдан должен сам по себе разойтись пока что. На некоторое время, поскольку там, скажем так, остались люди, которые стоят уже не за свободу, а за свои личные интересы. В принципе, уже могли бы люди и расходиться. Но в стране, конечно, такая нестабильная ситуация, что даже и не знаешь, как лучше поступить. Я думаю, что как-то мнения раздваиваются, что и вроде бы как и нужен Майдан, и не нужен. Но много ли стоят людей, тех, которых остались с Майдана зимой, может и не все, кто остались там. Так что я думаю, что могли бы расходиться, но я же говорю, что нестабильная ситуация в Украине. Хотелось бы стабильности и хочется уже мира. Надо куда-то перенести за город, куда-то ну, подальше от этого. Потому что они там стоят, как бы место это все занимается, гарь, все. И ничего не делают. Пусть какую-то пользу приносят людям. А так оно, ну, я не знаю, что. А за городом они никому не мешают. Себе живут, там что-то, может, полезное будут делать. С Майданом, это чисто моя думка, я бы... Я бы стоял, хотел бы, чтобы Не було там отого зборища, хто там зараз залишився. Зараз залишився, там місцевих немає, киян почти немає. Там залишилися бездомні, яким нема де жити. От вони там залишились. Я чув такі висказування тих хлопців, які були на Майдані, і зараз вони на Востокі захищають нашу батьківщину. І вони дуже злі на тих хлопців, які. Кинули їх, залишилися тут. Мені каже, ці люди вони на Майдані вони тут не потрібні. Треба Майдан, щоб був як і раніше, чистий. То що люди фотографуються на фоні, на фоні шин, да, всього. Цього. Ну как бы я німночки не розумію этого, тому що. люди пострадали и реально онидали проли свою кровь там и как бы использует это как достопримечательность это и чувство как во мне. Вот. И когда я начал ходить и смотреть и потом еще общаться с друзьями они говорят что вот те люди которые были изначально хотя я не знаю там людей честно говоря даже нет знакомых с, с тех людей которые там есть. Вот, я начала, э, ну, как бы, вижу, когда разброд некоторый такой. То есть люди выбившие, да, то есть за что, за что стоят, и, и непонятно как. И они говорят, что это уже не те люди, которые были изначально. Я как один из тех людей, который был на Майдане сначала до конца, пока Майдан победил. Да, Майдан победил, а да, сегодня война уже на восточной Украине. Я думаю, Майдан свое сделал свое время. Майдан сделал то, что Украина выбрала путь в Евросоюз. Украина уже стала европейским государством, это факт. Теперь надо помочь Украине выиграть эту войну, не проиграть и построить государство. Нормальное, цивилизованное. Европейское государство. Я думаю, это уже не на Майдане делается, это должно делаться по всей Украине. И те хлопцы, которые были на Майдане, одни пошли на фронт, одни уже погибли, другие ранены. Те, которые на Майдане остались, и у них душа болит, я думаю, есть чем заниматься для страны уже не на Майдане. Значит, на Майдане был казачий дух, Божий дух. Там была политка, молитвенная палатка, и значит, там присутствовал Святой дух в людях, сто Майдан делал действительно Божью работу, по Божьей воле был Майдан, и Майдан был благой. Значит, на Майдане произошло действительно революция гидности, как говорил Порошенко, и слава Иисусу что такие смелые люди были, смельчаки положили жизнь за меня. Слава им на веки. Убирать его, конечно. Это же э, какой-то орган, который выполнял какую-то свою функцию. Мне кажется, он ее сейчас выполнил. Или он должен трансформироваться, и э, ну, должны быть, как, заработать какие-то общественные организации. Но в том виде, в котором он существует, он, он дискредитирует себя. Я киевлянин, я так считаю. На сьогоднішній день Майдан вже свою функцію виконав, і повин, необхідно приводити місто до ладу, тобто, щоб це було туристичне місто, як і було воно раніше, до речі. Стосовно подій, які відбулися, то дійсно має бути якась пам'ятка. А люди, скажімо так, патріоти держави, вони переважно всі знаходяться в гарячих точках нашої держави на сьогоднішній день і фактично. Те, що залишилося ті намети, потрібно прибрати і привести до міста до ладу. Кожен вирішує сам для себе, чи він патріот, чи він підтримує державу, чи він підтримує політику держави. Тобто, якщо він вважає, що є потреба, його внутрішня потреба бути на сході держави, то тоді да. Якщо ні, то, ну, до речі, вистачає справ і у мирних містах міста, держави.